Всем привет, с вами ТифПро, и сегодня покажу вам мод «Добавлять зелье варенья» в Minecraft Pocket Edition. Как видите, у нас загрузился мир, вот тут стоит специальная штука для зелья варенья, ну как она называется, я точно не знаю. Вот, здесь стоит котел, ну конечно, он, как и дроговей с багами, внутри пусто, можно залить воду. В этом сундуке, как видите, у меня зелье и золотое яблоко, золотая морковка. Так, чтобы выпить зелье, нам понадобится поменьше сердечек, так что я выпить сейчас не смогу, и съесть яблоко я тоже не смогу. Ну, вы, наверное, сами попробуйте, если хотите мод, просите у меня в комментариях, вот. Так вот, как видите, можно сделать зелье. Давайте все обратно сложим. Вот такой маленький мод. Вот. На этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.